Вопрос в другом. Вопрос в чем? Вопрос в том, что Россия оказалась более договороспособной, нежели Украина. Ты дебил? Это надо признать. Ого! А потом еще? Ну, а потом уже вглубь лезть. Крашеный лись. Если уж совсем так по-народному говорить, вот... Ты рассказываешь? Если убрешешь, я чуть чую, что брешешь, я выдерну руку и засуну тебе в страху. Но если Володь Зеленский хочет посмотреть на реалии, ну так поедь и подивись. Если ты хочешь, чтобы Украина сохранилась в тех границах, в которых она сегодня есть. Да и ты за свою жопу переживай. С учетом реалий на фронте, нужно договариваться. Заслужили от меня и до биса. Не надо торпедировать переговорный процесс. А знаете что? А идите вы! А что будут делать украинцы, миллионы человек? Нехай тебе это необходимо. Надо прекратить эту войну. Да его надо лупить только за то, что оно народилось. В этой войне боюсь, что не будет победителя. Это как катастрофа. Знаете, почему не будет, если вдруг. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции... Господи. ...не был нанесен... Приказ... Ты что, приехала домой. Все мечтают, чтобы показал свой дом, где я живу. Показывай. Много вопросов задать. Вот мой дом. Вы знаете, что это за домик? домик? Нет. А я знаю. Мой старенький домик. Сейчас покажу крупным планом. Что у вас в этом домике? И чуть-чуть покажу кухню свою. Поехали. А что ты на метро-то не поехал? Ну вот, мы заходим в дом. Такой вот домик у меня. На колеса валяются. Ну, камеры стоят, как обычно. Это, это, конечно, необычно. А знаете, почему так сказал? Потому что много-много всего -много... ворует в Узбек-то наш. Японцем оказался. Нас встречает машинка стиральная, но я домой сейчас буду заносить ее. Я ее не потому что постираться надо было. Есть еще какие-то входы, выходы? Вот вход в дом. Пожалуйста. Как говорила моя бабуля, задний выход тоже вход. Холодильничек. Боба подарил, подписчик мой. За печать косарями подарил в холодильник. Купы мозги, потому что такую вещь тебе никто не подарит. Завтра мы с дедом решили, конечно, заниматься печкой. Там печка вся развалилась уже. А чего ты хотел-то? За 15 лет что хочешь развалиться? А там что? Там дед Муджахет на перекуре у нас. Перекур. А я не курю. Как-то так живем потихоньку. Зато же мы живем лучше, чем будем жить завтра. Потому что завтра будет хуже. Доброе утро, дорогие друзья. Правда, думаю, что она добрая. Посчитали, что с начала 2025 года наше подразделение Барсарлан сбили уже более 10 тысяч беспилотных летательных аппаратов. Глаз, твой, пиздец, вижу. Наши бойцы, рискуя своей жизнью, стали э, на защиту родной земли. Почему а вы не стали раньше петухи? Хочешь, главным будет, или что? Уверен, что качество боевой работы будет расти. <реклама> <реклама> Я уверен. Купаем дополнительное оборудование, наращиваем численность. Купай компас, не пожалеешь. Растет мастерство, и враг должен об этом знать. Это не знает, что мы знаем, что он знает. А что он не знает? Что мы это знаем. Что отпор будет дан. Откуда такие разведданные? Зорга, сусорге. Со вчерашнего дня уже в рамках военной повестки столкнулись с крайне сложной ситуацией. Хорошо а такие. Частично отключен интернет. Ты спокойно так об этом говоришь? Ну надо же срочно что-то делать. Мы все на своих рабочих местах, поэтому будем, как всегда, стараться справиться со всеми вызовами, которые сегодня стоят перед нами. Нет уже того энтузиазма. Сатырычный раш, новый кожен день нові світлини, сатири.